В младенческих летах я мать потерял, но мнилось, что в розовый вечера час та степь повторяла мне памятный глаз. Горы Кавказа, приветствую вас! Вы взлелеяли детство мое, вы носили меня на своих одичавых хребтах, облаками меня одевали, вы к небу меня приучили, и я с той поры все мечтаю об вас, да о небе. Престолы природы, с которых как дым улетают громовые тучи, кто раз лишь на ваших вершинах Творцу помолился, тот жизнь презирает, хотя в то мгновение гордился он ею. Холодной буквой трудно объяснить баренье дум. Нет звуков у людей довольно сильных, чтобы изобразить желание блаженства. Пыл страстей возвышенных я чувствую, но слов не нахожу. И в этот миг готов пожертвовать собой, чтоб как-нибудь хоть тень их перелить в другую грудь. Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Тучки небесные, вечные странники, степью лазурною, цепью жемчужною, мчитесь вы, будто как я же изгнанники, с милого севера в сторону южную. Что же вас гонит? Судьбы ли решение, зависть ли тайная, злоболь открытая, или на вас тяготит преступление, или друзей клевета ядовитая?